На конкурс, где читают стихи. Павленко Арина, 9 лет, станица Мариинская, стихотворение «Неизвестному солдату», автор Михаил Светлов. Он умер от семьи своей вдали, и гибель его нам неизвестна дата. К могиле неизвестного солдата известные солдаты подошли. Мы этот образ до сих пор храним. Истерзанный свинцом лежал парнишка, и не было при нем военной книжки, она в бою погибла вместе с ним. Пусть мы его фамилии не знаем, он был, мы знаем, верным до конца. И мы в молчании головы склоняем перед бессмертным подвигом бойца. И дружба воина неколебимо свята, она не умирает никогда. Мы по оружию родному брату подвигли память на долгие года. Так соединим же верные сердца и скажем, как невелика утрата. Пусть нет фамилии у нашего бойца и звания российского солдата.